Мне нравятся люди, с которыми можно в своих откровениях не быть осторожной, которые дарят безверие надежду, не будут судить о тебе по одежде, не смогут продаться копейкой со сдачи, не будут о горе и счастье судачить, не мнят себя Богом, не просятся в суде. Мне нравятся люди, которые ценят и искренне плачут, которые ищут жар птицу удачу, которые лечат улыбкой усталой. Мне нравятся люди,